По поводу пенсионной реформы, я считаю, так ну, даже ну, какие вот по ценам, людей не прислушиваются, тарифы поднимают сумасшедшие цены. Разве можно прожить на зарплаты, которые они выплачивают, и пенсии людям? Ну, я считаю, что нет защиты населению. Нет, конечно. Ну, потому что нету закона сейчас. Нету, не, не найдешь ничего, ни правды, ничего нет. Тяжело сейчас жить. На данный момент нету власти настоящей нету. Это вы все знаете, что власти нету, девочка. Хотелось бы, тогда ее не было, не было справедливости, взятка, все это было, понимаете, коррупция была. А сейчас тем более, нету, нету. Во власть только тянутся, ну кто, чтобы такая власть стать, забогатеть, обогатиться. А то, что, чтобы Славянск там был или там другой город, чтобы лучше было, это никому не надо, это все притворство. Абсолютно нет. Самое главное, не защищено, не защищено мое право на жизнь. Ну, думаю, да, потому что каждый человек должен ну, иметь право на каждый свой поступок, мне так кажется. Имею право сделать ну, свое, свое, ну, свое определенное дело. Есть некоторое нарушение в законодательстве по отношению к моей личности. Получение пенсионного вознаграждения по возрасту и по возрасту на льготных условиях. Да? защищены, как переселенцы, более-менее защищены. Мне предоставили, когда я приехала, квартиру, предложили. Ну, правда, я сама ее оплачиваю, но оплачиваю. Предложили, не бросили на улице. Помогают гуманитарной помощью. Адресная помощь у меня есть. Детки я получаю стабильно. Сейчас да. Защищены, защищены права мои, да. Получаю пенсию платят пока ежемесячно, слава богу, пока еще наша Украина не банкрот. Так что... Мне как бы сейчас трудно это да, говорить именно вот сейчас, когда начать война и вообще все. Но вообще да, вообще у нас соблюдается вот в стране вот эти нормы, которые регулируют прав человека. Как бы, ну, я думаю, что все будет нормально. Вот пройдет этот период, и все будет хорошо. Я считаю, что очень плохо мои права защищены. Ну, допустим, хотя бы в той отрасли, что куда ни сунься, везде сейчас очень страшно. И допустим, у меня родственники в зоне, я тоже. Вот, и я не могу к ним поехать. Уже это бесправие. Почему я не могу поехать на ту территорию, которая считается Украина? У меня родственники погибли там, умерли. Мы не смогли поехать на похороны. Надеемся, что будут защищены в будущем. Ждем в следующем году социальной помощи.